Всем панкейк, друзья! Северокорейский режим приучает к смертоносной смеси невежества и страхов. Поэтому даже если вы захотите проснуться от своего кошмара, вы снова намеренно усыпите себя, заявила северокорейская беженка Ли Хён Со на конференции TED в Киото. Известно, что права человека в КНДР соблюдаются хуже, чем где бы то ни было в мире. Хотя, что мы на самом деле знаем о тех, кто не соглашается с данным режимом и решается бежать? Какие могут быть последствия побега и возможно ли без проблем вернуться обратно? Сегодня мы рассмотрим несколько историй этих побегов и порассуждаем, чем это грозит. Погнали! Джи Хён Парк. Торговля людьми, насилие, проституция. Для Джи Хён и многих других северокорейских женщин-перебежчиц все это становится реальностью после бегства в Китай. Парк решилась на побег после того, как ее брат был объявлен в розыск военной полицией. Им пришлось оставить своего умирающего отца, пересечь реку Туманную и оказаться в Китае. После пересечения границы Парк была продана в рабство китайцам и в течение 6 лет терпела сексуальное надругательство и ужасные условия. В какой-то момент она забеременела. Позже ее обнаружили китайские власти и выслали в северокорейский трудовой лагерь. Только в 2005 году ей удалось воссоединиться со своим сыном, благодаря американо-корейскому паспорту, который помог ей получить убежище в Великобритании. Парк сейчас живет в Великобритании и как может рассказывает миру о порядках на своей родине, в надежде на прекращение жестокого обращения с женщинами, бегущими из Северной Кореи в Китай. Убежать физически сложно. Как и подобает столь закрытой стране, в КНДР физически сложно покинуть пределы. Границы надежно охраняются, и пересечь их практически нереально. Особенно на юге, где по 48-й параллели проходит знаменитая граница с Южной Кореей. Это место ограждено сплошным забором многометровой высоты, так что перебраться просто нереально. Сонг Е Хань. Хань и ее дети питались любой пищей, которую могли найти. От мышей до травы и коры деревьев. В один прекрасный день, больше не в состоянии наблюдать, как ее дети страдают от недоедания, Хан и ее муж бежали в Китай в поисках пропитания. Хань удалось разжиться парой мешков риса после нескольких поездок, но позже они были конфискованы полицией. Что еще хуже, ее мужа арестовали, а позже и сама Хань была арестована и жестоко избита в полицейском участке, будучи беременной. Она получила перелом основания черепа. Ребенка Хань потеряла. Еле живая и слабая от недоедания, Хань смогла вывести оставшихся детей из Северной Кореи навсегда. Они прятались в Китае в течение 10 лет, прежде чем перебрались в Америку. Хван Джан Йоп. История дезертирства Хван Джан Йоп из родной страны особенно шокирующая. Хван Джан, получивший в 1950-х годах образование на философском факультете МГУ, в середине 1960-х годов возглавил высший храм чучхейского образования в университете имени Ким Ир Сена. Позже он занял пост председателя Верховного народного собрания КНДР. Именно Хван Джан Йопу приписывается авторство официальной истории Северной Кореи, а также идеи Чучхе, лежащей в основе северокорейской идеологии. Хван Джан Йоп покинул Северную Корею, став самым высокопоставленным и самым известным перебежчиком из этой страны. Последние 13 лет своей жизни Хван Джан Йоп провел в Южной Корее, находясь под постоянной охраной в строго засекреченном месте. Повышенные меры безопасности принимались в связи с угрозой уничтожения высокопоставленного перебежчика северокорейскими спецслужбами. В июле 2010 года в Южной Корее по обвинению в подготовке покушения на Хван Джан Йопа к 10 годам тюрьмы были приговорены 2 гражданина КНДР, выдававших себя за перебежчиков. В Южной Корее он выпустил несколько книг против руководства КНДР, обвиняя Ким Чен Ира в предательстве идей Чучхе и построении феодализма вместо социализма. Обнародовал сведения о секретных убежищах и подземных ходах республики. Бывший председатель Верховного народного собрания КНДР Хван Джан Йоп, считавшийся самым высокопоставленным перебежчиком из Северной Кореи, обнаружен мертвым в 2010 году
он скончался в возрасте 87 лет. Га Юл. Будучи школьницей, Га Юл мечтала стать учительницей математики. Эти мечты были разбиты, когда члены ее большой семьи были пойманы во время побега из Северной Кореи и заклеймены как враги государства. Из-за ее связей с предателями в глазах правительства Га Юл и ее будущим детям никогда не будет позволено получить хорошую работу или иметь возможность учиться. Га Юл и ее семья совершили побег в Китай. К сожалению, ее брат и отец были схвачены китайскими официальными лицами и депортированы обратно в Северную Корею. Ее брат-подросток провел месяц в тюрьме, в то время как отца отправили в тюремный лагерь для политзаключенных, откуда он никогда не вернулся, и вестей от него не поступало. Дорогие друзья, если вам интересна жизнь в Северной Корее, то советуем посмотреть цикл роликов об этом у нас на канале. А мы продолжаем. Ким Гван Ир. В феврале 2014 года представитель ООН, уполномоченный по правам человека в Народно-демократической Республике Корея, описал нарушения, засвидетельствованные в Северной Корее, как поразительно похожие на преступления, совершенные в нацистской Германии. Среди 300 северокорейцев, которые свидетельствовали об этих ужасах, был бывший заключенный по имени Ким Гван Ир. До побега в Южную Корею Ким был заключенным в трудовом лагере в течение почти 3 лет за контрабанду. Ким позже опубликовал книгу о своем опыте. Он также сам сделал иллюстрации, повествующие о повседневной жизни в одном из северокорейских концлагерей. Одна из форм пыток, когда заключенных заставляют стоять в определенных позах длительное время. Тех, кто не справляется и падает, жестко избивают. Син Джу Ли. Юный Ли предпринял рискованную попытку побега вместе со своей семьей, но потерялся, остался без крова и без родителей на незнакомой земле. Направляясь в самую северную часть Северной Кореи, Ли оказался в Джеонгсан, городе в северной провинции Южной Кореи. Изо всех сил, стараясь свести концы с концами, отец Ли уехал в Китай. Вскоре Ли и его мать присоединились к воровской шайке и воровали еду, чтобы прокормить себя. После 4 лет бродяжничества Ли обнаружил, что его деду удалось попасть на сторону Южной Кореи с помощью человека, посланного отцом Ли. К счастью для Ли, он смог воссоединиться со своей семьей. И, к сожалению, не все перебежчики такие удачливые. Лючия Джанг. Однажды, в самый разгар ужасающего голода в Северной Корее, Лючия Джанг приняла решение пересечь реку Туманная и попасть в Китай. Оказавшись там, она была поражена обилием пищи и старалась отослать что-то своей семье на север. Вскоре она обратилась к проституции, чтобы обеспечить свою семью достаточным количеством еды. Ее семья выжила. Во время одной из своих многочисленных поездок в Китай из Северной Кореи Джанг была задержана. В тот момент она была беременна. Ей сказали, что ребенок будет убит при рождении, а она будет отправлена в трудовой лагерь сразу после родов. Преисполненная решимости избавить своего будущего ребенка от ужасов, Джанг рожала дома, в кругу родственников, и вскоре, в последний раз, пересекла реку Туманную. Она обрела свободу. Сейчас живет в Канаде со своим 13-летним сыном. Йон Сун Ким. В каждом доме в Северной Корее на стенах висит портреты 2 Кимов – Ил Сун и Чен Ир. Чтобы спасти свою семью от голодной смерти, мать Йен Сун Ким торговала рамками от таких портретов. Преступление, которое в Северной Корее карается смертью. 11-летний Ким и ее семья прошли через 9-летнюю эпопею бегства в Южную Корею. Во время своего долгого пути к свободе, который лежал через Китай и монгольский центр заключения, Ким и ее семья были проданы фермерам. Далее были годы изнурительного труда и унижений, прежде чем им удалось перейти через пустыню Гоби. Ким было 20 лет, когда ее семья в конце концов обосновалась в Южной Корее. Джозеф Ким. Беженец, проживающий сейчас в США, Джозеф Ким рассказывает миру историю своей жизни в Северной Корее во время Великого голода. Он начал строить новую жизнь, но он все еще ищет семью, которую он потерял. Ким
беглец из Северной Кореи. Его отец умер во время голода 1990-х. Мать и сестра сбежали в Китай, а сам он остался бездомным и вынужден был добывать еду попрошайничеством. Ему удалось пробраться в Китай и с помощью международной организации Liberty in North Korea переехать оттуда в Америку. О своей жизни в Северной Корее он написал книгу «Under the Same Sky». Йон Ми Парк. Отец Йон Ми Парк был чиновником и членом партии, пока его не арестовали за контрабанду. В 2004 году, после того, как ее отец был арестован, Парк и ее мать бежали в Китай, где на глазах 13-летней Йонми изнасиловали ее мать. Мать в итоге была продана в рабство, но Парк выкупила ее после того, как стала любовницей торговца людьми в Китае. После освобождения матери они проделали изнурительный путь пешком через Монголию до Южной Кореи. Им пришлось бороться с голодом и различными трудностями. Сейчас Парк – признанный лидер среди младшего поколения корейских диссидентов, активистка, борющаяся за права человека. Джин Хун Джо. Когда ее семья столкнулась с голодом во время северокорейского голода 1990-х годов, родители Джо часто совершали поездки в Китай, чтобы найти пропитание. К сожалению, отец Джин был арестован, а затем убит. Ей тогда еще не исполнилось и 10 лет. Смерть отца ознаменовала начало долгой и мучительной борьбы за выживание. Джо и оставшиеся члены ее семьи нашли убежище в 2008 году, а до этого ее старшая сестра Джина была продана в Китай. Мать пропала, бабушка и младшие братья умерли от голода. Джин рассказывает миру о своем ужасающем опыте голода и страданий и борется за права человека в попытке осветить китайские и северокорейские преступления против человечности. Рю Ки Хо. Жизнь Рю Ки Хо в Северной Корее была настолько сильно окутана строгими правилами, что такой термин, как «права человека», например, он никогда не слышал. Это само по себе говорит о жизни в страхе при режиме Ким Чен Ира. Отслужив в армии 11 лет после окончания школы, Рю Ки Хо жил послушным гражданином Северной Кореи. Так было, пока вся его семья, не считая старшего сына, умерла от голода. Зимой Ки Хо потерял свою мать, жену и младшего сына из-за острой нехватки продовольствия в Северной Корее, и он решил спасти своего единственного оставшегося в живых ребенка от этой участи. Понимая, что они оба погибнут, если будут пойманы, Ки Хо направился в Южную Корею через монгольскую пустыню и потратил все свои деньги в размере $9300, чтобы вывести сына из страны. Трагично, но сын Ки Хо умер, а сам Ки Хо остался один в пустыне. Ки Хо был не в состоянии доставить тело своего сына обратно в Южную Корею в течение еще 2 лет после его смерти. Хён Со Ли. Известная как «девушка с 7 именами», Хён Со Ли действительно за свою жизнь примерила 7 различных личин. Хён Со Ли происходила из привилегированной семьи и не страдала от ужасов режима, как многие простые люди. Она даже имела возможность изучать китайский. Рядовым гражданам такая привилегия не предоставлялась. Глядя на репрессии, нищету и голод, 17-летняя Хён Со Ли начинает понимать, что ее страна отнюдь не социалистический рай. Она нелегально пересекла границу с Китаем, чтобы навестить дальних родственников. Ее отсутствие было замечено, и ей пришлось там остаться, иначе на родине ее ждало бы суровое наказание. Затем она уехала из Китая в Южную Корею. 12 лет спустя она вернулась на границу с Северной Кореей, чтобы помочь сбежать своей матери и брату. О своей жизни в Северной Корее она пишет книги. «Девочка в красных туфельках. Моя жизнь в Северной Корее». Сон Юнг Хун. Для многих тысяч перебежчиков бегство от диктатуры к либеральной жизни может быть горьким, так как все их близкие часто остаются на севере. Для некоторых перебежчиков, однако, нехватка родственников является лишь одной из бед, с которыми они сталкиваются, живя в Южной Корее.
Долги, дискриминация и скудный рацион питания были неотъемлемой частью новой жизни Сон Юнгхуна на юге, где безработица среди перебежчиков более чем в 3 раза превышает средний показатель по стране. Почти все они испытывают затяжную депрессию. Хотя Сон до сих пор презирает свою родную страну, он планирует вернуться в знак протеста против правительства Южной Кореи и их отношения к перебежчикам с севера. Несмотря на свои обещания помочь перебежчикам и сделать их жизнь сносной, Южная Корея делает слишком мало, чтобы улучшить их жизнь. И такие истории, как у Сон Юнгхуна, смогут придать эту ситуацию огласке. Ким Рен Хи. Ким Рен Хи – редкая птица среди перебежчиков. Теоретически, она может вернуться на родину. Рядовая поездка в Китай с целью посещения родственников в конечном итоге стоила Ким огромных перемен. Ей пришлось оставить все, чем она дорожила и к чему привыкла. Ким жила с мужем в Пхеньяне очень комфортно, по северокорейским стандартам. И все было хорошо до этой поездки в Китай. Госпожа Ким, как сообщается, заболела и обратилась за помощью в связи с болезнью печени. Она встретила брокера, посредника, который вывозит людей за деньги, который обещал переправить ее в Южную Корею, где она могла бы быстро заработать на лечение. Это был бы прекрасный шанс оплатить ее медицинские счета, и Ким приняла предложение, но вскоре ее паспорт был конфискован. Несмотря на ее уверение в невиновности и непоколебимой любви к родине, правительство Северной Кореи считает ее предательницей, как и всех перебежчиков. Но надежда на возвращение у нее все еще есть. А если по воде? Казалось бы, Северная Корея является полуостровом и с 2 сторон окружена морем. Так почему бы не уплыть? На самом деле тут также все непросто. Моря в этом районе часто бывают неспокойными, и небольшая лодочка будет в опасности. Но если просто спуститься в воду недалеко от границы и по воде переплыть в другую страну, и тут все продумано. Берега возле границ просто ограждены забором с колючей проволокой и постоянно патрулируются. Самый действенный способ – заставить людей вернуться. Впрочем, КНДР нужна валюта, а значит, часть ее жителей периодически ездит работать за рубеж. Да и спортсменов на международные соревнования как-то необходимо отправлять. Казалось бы, тебе дают возможность выехать, так зачем возвращаться назад? Тут все просто. За границу выпускают только тех, кто имеет семью. И семья, разумеется, остается в стране, то есть фактически держится в заложниках. Поэтому, как бы кто ни хотел изменить жизнь и вырваться из тоталитаризма, благополучие близких все же важнее. Тем более, убежав, человек фактически никогда больше не увидит семью, как и она его. Так что большинство все же возвращается. Большинство и не думает уезжать. Но все же самым действенным способом оставить людей в стране является пропаганда. И власти КНДР достигли в этом невероятных высот. Информационная изоляция просто не дает людям увидеть разницу в жизни за рубежом. Ну а постоянные страшилки и новости про победы властей вымывают все мысли о побеге из голов простых северокорейцев. Возвращаемся. По данным Deutsche Welle, 100 человек ежегодно возвращаются из Южной Кореи в КНДР. Деньги – это важный фактор, однако более значащим является человеческое отношение. Когда я прибыл в Южную Корею, мне обещали равенство, однако со мной обращались как с дерьмом, заявляет один из беженцев. Среди причин стремления вернуться назад – тоска по оставшимся в КНДР семьям, желание пожилых северокорейцев умереть на родной земле. Кроме того, период правления Ким Чен Ына, как полагают эксперты, ситуация в экономике КНДР стала лучше, вырос общий уровень жизни. Правда, вместе с этим усилилась цензура, полицейский и пограничный контроль, что привело к резкому сокращению эмиграции. Режим стал более жестоким, рассказывают беженцы. Количество пуль, применяемых при публичных расправах над неугодными режиму, увеличилось с 9 до 50. Что же мы имеем по итогу?
Из ранее сказанного ясно, что сбежать из Северной Кореи даже в современном мире не так-то просто, а вернуться просто-напросто опасно для жизни. Тем не менее, достаточно много людей довольны данным режимом. Каждый человек должен делать в жизни выбор, свой собственный путь, личная цель. А дальше остается двигаться через препятствия к своей мечте. Мы желаем каждому воплощать все свои мечты в жизнь и проживать там, где вам комфортно. Друзья, у вас есть возможность попасть в команду Pancake. Если вы владеете навыками видеомонтажа, можете озвучивать ролики на русском и английском языках, или же вы пишете интересные сценарии, мы будем рады с вами поработать. Пишите нам на почту в описании. Подписывайтесь на канал, ставьте пальцы вверх. Пока!